Она любила жизнь душою нежной, рождаясь каждый год в постели снежной. Росла на звездном молоке вселенной и вспоминала жизнь самозабвенно. Вот капли капают неторопливо, ручей звенит задиристо и гриво, вот солнце щиплет золото кудели, вот соловьи заводят свои трели, вот ланды жемчуг падает в ладошки, березки белые примерили сережки, и радость крика журавлиной стаи, глаза слезами наполняться стали. Все это она помнила, любила. Но кто она сама, она забыла. Красавица, поверь душе поэта, ты, видимо, весна по всем приметам.